Питер облажался. Я сказал тебе не лезть в это, а ты взломал костюм, который стоит миллионы долларов, чтобы за моей спиной делать ровно то, что я сказал тебе не делать. Все в порядке? Нет, благодаря тебе. Благодаря мне? Там было это оружие, и я пытался сказать вам, но вы не слушали. Этого бы не случилось, если бы вы послушали меня. Не будь вам плевать, вы были бы здесь. Я тебя слушал. Кто, по-твоему, вызвал ФБР, а? Ты знаешь, что я единственный, кто верил в тебя. Все остальные решили, что я рехнулся, наняв малолетку. Мне 15. Нет, просто помолчи! Сейчас взрослые говорят. А если бы кто-то умер? И виноват в этом был бы только ты. А умер бы ты. Виноват был бы я. А мне это не нужно. Да, сэр, да. Извините. Извинений мало. Я понимаю. Я хотел быть как вы. А надо быть лучше. Что ж, не судьба. Верни костюм. Надолго? Навсегда. Да, нет, это будет тебе урок. Нет, пожалуйста. Снимай. Мистер Старк, вы не понимаете, это все, что у меня есть. Я ничто без костюма. Если ты ничто без этого костюма, ты его недостоин. А я говорю, как отец. У меня нет другой одежды. За это не волнуйся. Привет. Я звонила весь день, ты не брал трубку. Нельзя же так. А потом этот ужас с паромом. Я звонила в 5 полицейских участков. В 5! Я звонила твоим друзьям, все в порядке. Матери Неда. Все хорошо. Сам знаешь, как расслабься, это... все нормально. Ты... Хватит врать. Ты сбежал из школы. Ты сбежал из отеля в Вашингтоне. И ты избегаешь из дома каждую ночь. Это ненормально. Питер, скажи мне, что происходит? Выкладывай. Здесь только мы. Я лишился стажировки у Старка. Что? Да. Что произошло? Я думал, что если буду стараться, то он захочет, но... Но я все испортил. О, ничего. Все хорошо. Извини, что не перезвонил. Я не пытаюсь разрушить твою жизнь. Да, я знаю. И я тоже сбегала. Да. Прими душ, от тебя пахнет, как от помойки. Я знаю. Питер, ты хороший парень, умный, так что постарайся не делать глупостей. Хорошо. Ладно, иди. Исключили? Перевели в школу на 48-й, где директор с плеткой? Это городской миф, и меня не исключили. Везунчик. Me gusta hacer la tarea. Muy bueno, señor Parker.